Всем привет! Представляю вашему вниманию наш новый проект «Облицовка камина в современном стиле». Для облицовки была выбрана мегаформатная плитка. Размер плитки 1600 на 3200, толщина 6 мм. Для выделения топки мы использовали черную плитку того же производителя. Обратите внимание на выступающие элементы. Эти бордюрчики были предварительно полированы и приклеены после основной площади. Вокруг топки мы используем специализированный клей, который выдерживает высокие температуры. Для основной площади было использовано высокоэластичный клей Ceresit SM17.